однажды в студенную зимнюю пору я в лес зашел. Сильный мороз, блядь. Опа-опа. Походу лес пиздят. Нихуя себе охуели. Среди бела дня, блядь. Здорово, пацаны. Здорово. А что это вы здесь делаете? А тебя ебёшь? Ого, нифига, что ты такой маленький, а такой грубый? Папа вот так воспитал. Слышишь, блин? Ты вообще знаешь, что вот это вот лес, короче, пиздить незаконно? А ну, А, бля!